Ты помнишь дворец великанов? В бассейне серебряных рыб, аллеи высоких платанов и башни из каменных глыб. Как конь золотистый у башен, играя, вставал на дыбы, и белый черпак был украшен узорами тонкой резьбы. Ты помнишь, у облачных впадин с тобою нашли мы карниз, где звезды, как горсть виноградин, стремительно падали вниз. Теперь, о, скажи, не бледнее, теперь мы с тобою не те. Быть может, сильней и смелее, но только чужие мечте. У нас, как точеные руки, красивы у нас имена, но мертвой томительной скуки душа навсегда отдана. И мы до сих пор не забыли, хоть нам и дано забывать то время, когда мы любили, когда мы умели летать. Закрывая глаза, ты увидишь сам, как становятся песни и сказки былью. И корабль, распускающий паруса, словно гордая птица, большие крылья. И моря, где ты тоже бывал не раз, но, проснувшись, не помнил координаты. Ты дорожкой из сумрачного вчера в золотистое завтра совьешь канаты, и босыми ногами по облакам прошагаешь, устало на землю глядя, если только, как прежде, легка рука, если помнишь, как с этой стихией сладить, если веришь, что сможешь дойти к мечте, если знаешь, мы сами себе границы. И проснешься, и вспомнишь, чего хотел, и реальностью сделаешь то, что снится.